и Донбассом всем. Это Украина. Доброго дня всем. Мы тут чувствуем себя частью Украины. А я перепрошу, потому буду разговаривать на российском языке, потому что очень переживаю. Мы приехали с ребятами с той части Украины, где раньше всего восходит солнце. Это на востоке а именно со станицы Луганской. Мы очень благодарны всем тем людям, которые содействовали тому, что мы, наша поездка здесь осуществилась. Поэтому благодарим всех. Низкий поклон. Здесь, на Западной Украине, мы встречали очень много доброжелательных людей, пожеланий. К нам подходили с пожеланиями. Никто не оставался равнодушным, когда видели флаг нашего станично-луганского района. Здесь, на этом флаге, мы хотим его оставить вам на память. Ребята от чистого сердца писали все, о чем они думают. Никто им не подсказывал. Каждый, что думал, то и писал. Поэтому вы прочтете, и я думаю, вы поймете, что мы действительно являемся частицей Украины. Спасибо вам огромное за то, что вы нас здесь так радушно приняли.